Всем привет, с вами Виктория Ню, и в этом видео мы рассмотрим с вами 10 пластин для стемпинга с магазина Approtega на AliExpress. Если вам интересно, оставайтесь со мной, я желаю вам приятного просмотра. Все 10 пластин размером 6 на 12 сантиметров на подложке. Приходят они с защитной синей пленкой. Эту защитную синюю пленку перед применением нужно обязательно снять. Итак, первая пластина под номером GR242. На этой пластине очень интересные пернатые. Помимо птиц, на этой пластине представлены также цветочные композиции. Но самое интересное на этой пластине, мне кажется, это вот этот шикарный попугай, который так и просится раскрасить его в технике реверсивный стемпинг. Примечательно то, что с этой пластиной можно подобрать рисунки как на короткие ноготки, так и на длинные. На всех пластинах довольно хорошая гравировка. Все рисунки я отпечатывала с первого раза. Никаких проблем у меня с ними не возникло. Ну и вот так смотрятся несколько отпечатанных рисунков с пластины GR242 на скорую руку. Следующая пластина GR246 привлекла меня большим деревом, да еще и с корнями. Конечно, на клиентах такое дерево, да еще и целиком навряд ли я буду отпечатывать, но для конкурсных работ вот очень не хватает вот именно таких вот больших каких-то рисунков. На пластине также представлены деревянные текстуры, круглые композиции с деревьями и есть даже такое вот небольшое деревце в стиле бонсай. В правой части пластины представлены веточки, листочки. Это то, чем можно дополнить, собственно, ту или иную композицию. Ну и вот так смотрятся несколько отпечатанных рисунков с пластины GR246. Следующая пластина GR247 заинтересовала меня своими полыми цветами, полыми композициями. Все композиции на этой пластине отлично подходят для техники стемпинг литье фольгой. Ну и, конечно же, полые рисунки мы можем раскрасить уже после того, как перенесли рисунок на типс или ноготок, то есть прям вот поверх. И тут также на пластине представлены различные композиции, которые можно будет отпечатать как на короткие ноготки, также есть композиции, которые подойдут и для длинных ноготков. Также стоит отметить, что на этой пластине шикарные, хорошо выгравированные полые розы. Они действительно очень красиво смотрятся при отпечатывании. Вот такие дизайны у меня в итоге получились с пластиной GR247. Ну а если вы любительница часиков и шестеренок, то думаю, вам понравится пластина GR249. На данной пластине представлены шестеренки, различные по конфигурации и по размеру. Также есть очень большие часы и различного вида стрелочки для часов. Если бы на этой пластине был бы циферблат, на который можно было бы отпечатывать стрелочки в каком-то заданном времени, на мой взгляд, было бы очень интересно. Но потом я подумала, что в принципе на ноготках можно отпечатывать стрелочки, указав нужное для вас время. В принципе, да, ну вот как мы вот смотрим, да, на ноготок, вот так же и стрелочки расставить. И тоже получится довольно интересный дизайн. Ну и вот так смотрятся несколько отпечатанных рисунков с пластины GR249. Следующая пластина GR256 изначально меня заинтересовала различными прическами на девушках. Но согласитесь, таких пластин вот именно с такой тематикой довольно мало на рынке. К тому же тут в нижней части пластины есть отдельные косы, которые я предполагала, ну там, скажем так, дополнять при помощи них, да, то есть какие-то силуэты девушек, да, такая хопа, и прикрепила так косичку какой-нибудь девушки, да, какой-нибудь прически, ну как дополнение. Но в процессе тестирования я поняла, что если я и буду использовать эту пластину, то, скорее всего, только ее левую часть. Там вот, где представлены различные вот косички, да, вот полосочкой. То есть вот полосочки в нашем деле, в принципе, всегда пригодятся. Где-то что-то дополнить, где-то что-то допечатать.
Ну и вот так смотрится несколько отпечатанных рисунков с пластины GR256. А вот следующая пластина GR371, я уверена, у меня долго не залежится. На пластине представлены по большей части, опять-таки, полые рисунки. Да? Тут цветочки, бабочки, листочки, птички. Очень интересная, на мой взгляд, пластина. Верхняя часть этой пластины, на мой взгляд, вообще универсальна. То есть там достаточно просто взять, отпечатать рисунок, и, в принципе, дизайн будет готов. И он будет очень необычным и интересным. Нижняя часть пластины тоже довольно пригодная. Ну, согласитесь, листочками, цветочками всегда можно дополнить какой-либо дизайн. Ну и вот так смотрится несколько отпечатанных рисунков с пластины GR371. Следующая пластина GR379, конечно же, на любителя. Тут представлены лица девушек в цветах. Конечно же, такие композиции можно просто отпечатать одним цветом. Ну вот лично у меня, глядя на такие стемпинг-рисунки, всегда возникает желание их раскрасить. Раскрасить либо цветочки, либо самих девушек. На коротких ноготках такие композиции будут смотреться невнятно, поэтому лучше такие композиции использовать на длине ноготков больше 2,5-3 сантиметров. Ну и вот так смотрится несколько отпечатанных рисунков с пластины GR379 на типсах. Следующая пластина GR380. На этой пластине представлены композиции, при помощи которых можно создать такой дизайн, как лунный, либо арт-френч. Вообще стемпинг и френч, на мой взгляд, довольно интересная тема. И я уже подготовила на эту тему видео, которое скоро выйдет на моем канале. Что касаемо именно пластины GR380, на мой взгляд, тут представлены довольно интересные композиции. Есть композиции, которые прям вот можно раскрасить, да, или может даже где-то что-то дополнить как-то из других пластин. Ну вот, как по мне, пластина довольно интересная. Ну и вот так смотрится несколько отпечатанных рисунков с этой пластины. Следующая пластина GR381. На мой взгляд, подобные пластины – это не то, чтобы вот пластина, с которой вот вы берете прям, да, и делаете какой-то дизайн. На мой взгляд, эта пластина идет как дополнение. То есть в верхней части у нас цветочки, бабочки, листочки, да, это то, что вот мы тоже где-то можем как-то добавить, куда-то что-то, да, отпечатать. В нижней части пластины тут у нас ну, такие вот полосы, линейные какие-то композиции. То есть таких вот композиций, их много на самом деле не бывает. Вот эти вот каждая полосочка, она каждая по-своему интересна, каждая по-своему хороша. И я очень часто вот ищу какую-нибудь такую вот полосочку, которая подойдет вот именно вот к какому-то определенному дизайну. И вот тут опять-таки представлено множество таких вот полосочек. А вот следующая пластина GR385, на ней представлена такая тема, как вышивание, шитье, вязание. То есть тут у нас пуговицы, иголки, нитки, там машинки швейные. А в левом верхнем углу есть также такие вязаные, да, элементы, которые тоже подходят в качестве дополнения, скажем так, вот к дизайну. Данную пластину я вполне могу назвать самодостаточной, потому что при помощи этой одной пластины, в принципе, на нескольких ногтях можно скомпоновать такой вот интересный тематический дизайн. Но, конечно же, эта тематика, она тоже на любителя, поэтому, если вам эта тема интересна, вот есть такая вот пластина для стемпинга. Ну что ж, вот такой видеообзор у меня в итоге получился. Если у вас остались какие-либо вопросы, задавайте их в комментариях, я с удовольствием с вами пообщаюсь. А если я была для вас хоть чем-то полезна, пожалуйста, поддержите меня пальчиком вверх. Ну а я, как всегда, желаю вам всего самого наилучшего. До скорых встреч!